Вот, джентльмены, извиняюсь, что не записал. Сейчас как раз буду из гаража выезжать. И как раз там в воротах проем. Она будет спрыгивать с него как бы. Вот. Так, вперед. Не захотела. Ну вот, опять было. Ну, сейчас не захотела. Вот. Ну, где-то справа, иногда слева, то есть с двух сторон как бы. Что-то у меня складывается впечатление, что это петли багажника. Скрип какой-то металлический. То есть, когда машина идет в раскачку, тогда это и происходит.